На конкурс дети читают стихи. Петина Анна Андреевна. Стихотворение, посвященное Дню Победы. Автор Петина Анна Андреевна. Ты не знаешь те дни, ты не видел тот май, что оставил шрам истории пеплом и кровью, забравший миллионы жизней и тысячи тайн, для кого-то ставший счастьем, для кого-то болью. Нет, ты не видел, как шли в бой и гибли люди, как отдавали свои жизни ради других, как жертвовали всем, что было, не зная, что будет, жившие одной лишь верой в победу своих. Ты не видел всех больных, коллег, даже одного, осиротевших за секунду, убитых детей. Ты никогда не ощутишь, как это, каково, так что и судить о прошлом не смей. Ты видишь каждый год кошерный парад победы. Это все тот же май, но вроде бы совсем другой. В орденах, будто в доспехах, стоят наши деды. Жаль, но все они однажды уйдут на покой. Мы обязаны им всем жизнью и свободой. Память навечно останется в наших сердцах. Мы всегда были, есть и будем великим народом, оставляя за собой славу, веру и страх.